Электропоезд Московского центрального диаметра. Вятин. Сообщение. Одинцово. Обувь. Прибудет в 9 часов 50 минут. 14 минут. Поезд проснется совсем Dear passengers, Money Left, Passenger Train 743 from Moscow to Smolensk continues on track by Vendor Park at 9:56. Carriage number and starts at the end of the train. Boarding up, Passenger Train 743 from Moscow to Smolensk continues on track by Vendor Park at 9:56. Carriage number and starts at the end of the train. Thank you for your attention. Уважаемые пассажиры, пригородный поезд, сообщение, Захарова, лесной городок, прибывает на 13-й путь. Будьте внимательны и осторожны. Уважаемые пассажиры, электропоезд Московского центрального диаметра, Д4, сообщение, Апрелевка, железнодорожник, прибывает на 13-й путь. Будьте внимательны и осторожны. Уважаемые пассажиры, электропоезд Московского центрального диаметра, Д4, сообщение, железнодорожник, Апрелевка, прибывает на 13-й путь. Будьте внимательны и осторожны. Уважаемые пассажиры, пригородный поезд, сообщение, Фрязево, Апрелевка, прибудет в 9 часов 43 минуты на 13-й путь. Поезд проследует со всеми остановками. Спасибо за внимание. Уважаемые пассажиры, пригородный поезд, сообщение, Марьина Роща, Очаг.